Всем привет, с вами Ник 120, и сегодня мы будем кататься на Волге. Мы сегодня будем ездить без правил. Ну, пока без правил. Ночью без правил, днем с правилами. Итак, давайте же начнем. А теперь поедем по правилам на нашей красивой Волге днем. Куда мы едем? Би-би-би-би-би-бика, поехали кататься. Те аварии на езде, на спокойной, правильной езде, малые неприятности.
пришел конец нашему видео. Сегодня мы катались на Волге. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Мик 120. Всем пока.